Всем привет. Проблема в чем? При крутежке руля вот справа налево он стучит, а слева направо нет. Когда налево выкручиваешь, обратно возвращается, не стучит, а в эту сторону стучит. То есть при повороте руля именно влево. И по езде на мелких неровностях тоже стук. Причем до 60 км в час примерно. Перебрал все, что можно перебрать. Проблема не уходит. Рейка, говорят, в идеале.